Ереван, 30 января, Спутник. Родственники министра финансов Армении Атама Джанджугазина не работают в возглавляемом им ведомстве, следовательно, они не получали премий. Об этом сам глава Минфина заявил в среду журналистам, комментируя информацию о том, что он выписал премии своим родственникам. Если учесть, как долго я работаю в министерстве, то все сотрудники мои родственники. Но если говорить о моих кровных родственниках, то их нет в министерстве, сказал Джанджугазиан. Министр объяснил, откуда взялась информация об огромных премиях сотрудников Минфина. По его словам, в декабре, в отличие от всех остальных месяцев, выдаются две зарплаты, сразу за ноябрь и декабрь. Помимо этого, как отметил Джанджугазиан, закон предусматривает 13-ю зарплату и премии из сэкономленных средств фонда заработной платы. Зарплаты всех сотрудников, начиная от младшего специалиста и заканчивая министром, повысились. Лично моя зарплата, по сравнению с 2017 годом, выросла на 10%. Думаю, пусть даже это прозвучит нескромно, что обязанностей у меня тоже стало больше, как минимум, на 10%, сказал он. Ранее стало известно, что сотрудникам мэрии Еревана выдали премии на Новый год на общую сумму в 474 миллиона драмов, около 987 тысяч долларов. Премиальные получили в общей сложности 1628 сотрудников в столичной администрации. Помимо сотрудников столичной администрации, премиальные под Новый год получили и губернаторы, которые не проработали еще и полугода на своих должностях. Премиальный фонд госструктуры в Армении сократится. Куда пойдут эти деньги? Больше чем скандал набрал обороты, когда стало ясно, что в Комитете госдоходов и Минфине Армении премиальные превышали миллион драмов, более 2000 долларов, и лично премьер вынужден был выступить с комментариями. Никол Пашинян заявил, что тем самым компенсируется низкая зарплата высококлассных специалистов.